Пополненный еще 10 членами Конституционный совет озадачен вопросом, какая форма правления нужна государству. Некоторые члены совета сначала предложили определить статус Курултая, а другие предложили избирать судей через этот же институт. Преобладает идея, что президент должен руководить исполнительной властью. Мы не должны бояться этого. Если президент будет во главе исполнительной власти, нужно и парламент, чтобы был сильным органом. Мы когда-то рассматривали и швейцарский опыт по системе управления. Территория на 2,5 раза меньше нашей. Численность населения. Если у нас 6,5 миллионов, то у них 8,5. Годовой бюджет составляет 221 миллиард долларов. Наш же бюджет 2,4 миллиарда долларов. Стоит отметить, у них всего 6 министерств и 46 депутатов. Во главе власти президент. Хочу подчеркнуть, в первую очередь, если госбюджет будет в норме, то только тогда можно говорить о развитии, иначе никак. Однако юристы считают, что в администрации президента должна быть четкая система разделения властей. Что это означает? Это означает, что при президентской форме правления предоставление прямого права законодательной инициативы президенту, а также правительству не допускается. Что мы можем увидеть в настоящем проекте Конституции Кыргызской Республики? Право законодательной инициативы предоставляется. Если страна движется к президентскому правлению, должен быть баланс сил, чтобы человек, отвечающий за страну, не превратился в дракона. Для этого необходимо передать часть подчиненных президенту органов в ведение Жогорку Кеңеша, подчеркнул депутат Кенжебек Бокоев. По его словам, было бы целесообразно дать парламенту право назначать судей, назначать генерального прокурора и полностью подчинить счетную палату. В то же время назначение ЦИК должно быть оставлено на усмотрение Жогорку Кеңеша, чтобы исполнительная власть и президент не влияли на выборы. Основная проблема, которая была до этого, это не было никакого баланса. Президенты делали неправомерные действия, которые совсем не относились к их компетенции. Недоверие появилось из-за узурпации власти, потому что одним звонком из администрации президента решались все вопросы. Мы должны сделать так, чтобы на работу судей не должен вмешиваться президент. Между тем, Мар Байджиев, член Совета и кыргызский писатель, предложил разработать проект Конституции совершенно по-новому и отложить президентские выборы до принятия новой Конституции, утверждая, что это не приведет к модернизации государственной системы. Написать, создать новую Конституцию совершенно. Много недочетов в предлагаемой Конституции. Такими темпами мы далеко не пойдем. Нужно по-другому разработать Конституцию. Не знаю, участвовал Садыр Джапаров в написании этой редакции или нет. По моему мнению, это провокация против него. В то же время Мар Байджиев предложил Конституционному совету рассмотреть проект Конституции, который он написал. Всего в проекте 47 статей. В данном случае Курултай – это не общественный консультативный орган, а орган, курирующий ветви власти. Азамат Кенжешев, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.